У вас на связку? Это лайка, которая всегда что-то читает. Представляешь, экзамен за ретвит. <laughs> и это только начало. Это стартап-шоу на М1, и мы уже готовы рассказать про виртуальную клавиатуру Американские школьники со стартапом на миллион долларов. Брэд Питт, цыпленок. <laughs> как совместить эти технологии и футбол расскажет нам наш приглашенный гость. А также не забывайте про смарт-подарки и супер-бодрость, прекрасная чашка. Конкурс. А саме конкурс вы будете отвечать на вопросы Саня Медлавик, очень простой, и вы получите черную чашку и запас кавы от спонсора. сани М1 стартап шоу начинаем. Гей, козаче, 1648 рік, і саме козаки від Богдана Хмельницького взяли і перемогли. Розгромили 18 тисячну польську армію Миколая Потоцького у битві під Корсуном. 1924 год починаються регулярні польоти пасажирських самольотів в Україні. Ну а також той самий Льонька Кравіць, американець співак із одеським корінням, народився у 1964 році. І ще о, потім, вже коли він виріс, отримав дуже багато усіляких гремі. Yeah! <smart noise> вундеркиндеры просто заставляют у нас покрываться мурашками от своих удивительных стартапов. 22 года мальчику, его сестре 20 лет, и ребята в итоге запускают стартап, мировой стартап, который называется MySocialCloud.com, который помогает пользователям защищать свои пароли, а также сервисы, и, собственно, от всяких разных вот похищений и хакеров, и просто хулиганов. А вот интересная история как раз с Річардом Бренсоном, цим відомим мільярдером, вони дуже хотіли потрапити на очі вечірку, але ж таки коктейлі, А ось дівчинці лише 20 років, коктейлі не можна в Америці пити у цьому віці. І вони написали у Твіттері, що Річард, ми ж так хочемо потрапити до тебе, але ж там коктейлі. що робити, що робити. Інтересно, що в возрасте 9 лет, старший брат, собственно, мальчика, вас зовут Скотт Феррейра, а, он вже допомагав на фірмі своєму отцу, ну, собственно, його Возраст, конечно же, скрывали, потому что этот малолетний гений додумался до всех всевозможных гениальных вещей. И уже в возрасте 13 лет он начал работать в малазийской компании, где работал с базами данных и писал скрипты. Подумать только, в 13 лет, о боже! Так его запустили на вычерку обожней? Да нет, не, не, не пустили. Брэнсон, собственно, реально настолько хотел этой встречи, что а, в через 48 часов они ребята сами были предоставлены уже Брэнсону и вскоре после этого а, Бренсон вложил в них а, 1 миллион <laughs> долларов. Кик-оф! Айно, кунг Об этом и не только спрашиваем у наших знаменитостей. Лавика, сними свои черный пояс. кик офф. Кик-оф. Кик. Ну это выкинуть. Это удар э, по барабану. Прямой удар ногой. Ну, вы вымикач. Выключить человека. Я не знаю, что степле. В общем, киков это никакое не обзывательство, ругательство и предупреждение. Это быстрая встреча для определения роли участников в проекте и расстановка сроков выполнения. Эх, до чего же эти школьнички не додумаются, чтобы только отлынять, так сказать, от экзаменов, не сдавать сессию, не сдавать экзамены. А техасский старшеклассник, например, договорился, заключил пари с преподавателем по живописи на тему того, что в случае, если в Твиттере его сообщение будет ретвититься более чем 15 тысяч раз, значит, по живописи экзамену не бывать. Но... Але шкода, да, вчитель на имя Синди Хаус просто всех киданул. Вин сказал, что все будут по. Пози закону все равно вы будете малювати и сдавать это испыт. Схоже, скоро дослідники зможуть поховати звичайно реальну клавіатуру. Oh. Вони кажуть, що можна її замінити просто на те, що буде надягатися просто як рукавичка на ваші руки. І все це буде мова жестів. Таким чином це буде справжня аналогія Google Glass. але ж Google Glass, ви пам'ятаєте, що там можна продавати деякі посилання і взагалі рухати віртуальними речами просто поглядом або ж кліпами, ну тобто кліпати очима. А ця віртуальна клавіатура, яка буде у рукавичках, вона. Дозволятиме все це робити все ж таки жестами. А, щоправда, дослідники запевнили, що шкода, але це буде не скоро, бо у них немає грошей. Ну що, скинемося по рубчику? Ні, а куди ж тепер чай вилівать? Ей, hey, hey, hey! будь у тренді усього найпрогресивнішого. Сліді за розвитком смарт-технології в місті в Трівадном стартап шоу на М1. Компанія Купертіна може зробити з доктора Дре мільярдера. Однім із образів Бреда Піта був гігантський циплони і Олена Олена Тимошенка буде доповідати, як поєднати it технології із футболом. 3.30, М1, не пропускайте.